Зуд– это к дерматологу, а зуд и наклон головы будем разбираться вместе с компанией отличных экспертов, от невролога до эндоскописта. Будем расследовать два интереснейших кейса. И вместе с вами, и только при вашем участии, сможем найти единственно верную причину для полиурии, полидипсии среди огромного списка дифференциальных диагнозов. Гидроторакс у кошек. Жизнеугрожающее состояние. Выясняем причины развития и разрабатываем алгоритмы диагностики. Худеющий пациент с нормальным питанием. Почему такое возможно и как быть врачу? Вместе с опытными экспертами ищем ответы на эти вопросы. Травма – это не симптом, но одна из наиболее частых причин обращений в ветеринарную клинику. 21 февраля разберем с вами основные патологии политравмы, занимающих первые места в мировой статистике. 20 февраля проходим подготовку у лучших бойцов отряда быстрого реагирования среди ветеринарных врачей. Учимся оперативно выявлять ургентную патологию, принимать верные решения и спасать как можно больше жизней там, где каждая минута на счету. Приступы эпилептические, приступы пароксизмальной дискинезии, приступы боли, синкопы, вестибулярные приступы. Все они отличаются, все они по-разному диагностируются и по-разному лечатся. Я буду играть роль въедливого и очень вредного владельца и задавать каверзные вопросы нашим приглашенным экспертам. Без ответа мы не уйдем. Доброе утро, уважаемые коллеги! Рад вас приветствовать на нашей секции, которая посвящена кашлю у собак. Я, честно говоря, безумно волнуюсь, потому что мы так никогда еще ничего не делали. И я не знаю, как у нас получится, но я уверен, что получится. Итак, почему вот такая вся вот история другая? Дело в том, что вообще в мире складывается, и в России в частности, складывается какая-то не очень приятная ситуация. Вы наверняка, если сами когда-то болели, обращались к врачу, или ваши близкие, сталкивались с такой ситуацией, что ты приходишь к доктору, терапевту, он смотрит и говорит, иногда не смотрит, он обычно пишет и не смотрит, и говорит, так, слушайте, вам надо пойти к хирургу. Вы приходите к хирургу, хирург вас посмотрел, сказал, нет, это не мое, до свидания. И пациент, растерянный, а куда идти обратно к этому терапевту, который не смотрит? Или еще куда-то пойти. И это история про то, что чем больше развивается специализация, тем меньше на самом деле помощи пациентам. Да, когда тот терапевт направил к хирургу по делу, хирург поможет. А если нет? И я очень много, и мои коллеги приложили усилий для того, чтобы развивать ветеринарную специализацию в России, я про кардиологию. И мы много, правда, чего хорошего сделали, добились отличных результатов, но мне кажется, происходит некоторый перекос. Наш уровень ветеринарной медицины за счет глубочайших знаний специалистов растет, а уровень ветеринарной помощи пациентов на самом деле падает. Потому что вот эта история про того самого лечащего врача, к которому приходит большее количество пациентов, она как-то у нас развивается неравномерно. И мы решили все это как-то исправить. И приложить свои усилия для того, чтобы лучше готовить именно врачей первого мнения, врачей общей практики, которые принимают огромный пул пациентов. И, соответственно, знания врачей общей практики очень важны. Как построены обычно все лекции, которых мы много раз слушали, читали и так далее? Выходит доктор и рассказывает про какую-то болезнь, как положено. Определение, физиология, патофизиология, диагностика, лечение. В результате врач, наполненный знаниями, с этой лекции выходит воодушевленный. К примеру, я веду курсы по кардиологии, и мои ученики, когда к ним приходит на прием пациент с кашлем, то у него обязательно оказывается больное сердце. А про другие вещи мы знаем и выявляем ту болезнь, про которую знаем.
И наша сегодняшняя идея заключается в том, чтобы подойти не с точки зрения разбора какой-то конкретной болезни, а с точки зрения разбора конкретного симптома пациента. Вот он пришел с кашлем ко мне, я врач общей практики, я хочу знать все то, что мне необходимо для того, чтобы помочь этому пациенту выявить реально, какая проблема, назначить первичное лечение, если это не очень сложный случай, ввести этого пациента, если это окажется зебра, очень какой-то редкий, сложное течение, знать, когда вовремя отправить к специалисту. Ну, в общем, в этом вся идея. И я хочу сказать, что те люди, которые там носят звание специалиста, не знаю, невролога, дерматолога, кардиолога, они такие же врачи общей практики, как только выясняется, что проблема, с которой обратился к ним пациент, не их. Им либо надо поступить, как поступает хирург в поликлинике, он говорит, это не мое, не знаю, что дальше делать. Ну, либо надеть халат врача общей практики и провести какую-то первичную обследование и сказать, да, это не сердце, но я знаю, что это связано, например, с коллапсом трахеи или с хроническим бронхитом, нам надо сделать такие-такие тесты, мы выявили вот это, назначили лечение, больному стало лучше, отлично, больному не стало лучше, и я понял, что что-то здесь сложное и необычное, окей, вот теперь-то я знаю, что мне надо направить к узкому специалисту. Ну и этот слайд вы уже сегодня видели. На самом деле этот слайд, который мы позаимствовали из презентации президента Европейского борда ветеринарных специалистов. Она делала доклад для нас, поскольку мы сейчас работаем по созданию коллегии ветеринарных специалистов в России. И она нам сказала, ребята, не совершите нашу ошибку. Мы в нашу коллегию включили только специалистов. Это люди, которые 3-4 года учатся в резидентуре, работают по 80 часов в неделю и становятся суперспециалистами. И в то же время нет вот какой-то такой работы, направленной для врачей первого мнения. И у нас образовался колоссальный разрыв. И рассказывает нам все то, что я вам только что рассказал. И поэтому, это проблема, на которую люди ветеринарной медицины обращают внимание, потому что она общая. Постараемся исправить эту ситуацию и сделаем уровень ветеринарной помощи в нашей стране лучше. Ну, теперь, собственно, по поводу нашего сегодняшнего действия. Давайте про правила игры. Мы постараемся, не получится на 100%, но мы постараемся уйти от привычного формата чтения лекций, и мы будем разбирать клинические случаи. Не в том смысле, что можно научиться только на конкретных клинических примерах. Нет, клинический случай – это повод пройти путь клинического размышления об анализе информации, которую мы получили, из анамнеза, осмотра, определения, по какому пути диагностическому пойти, какие выбрать диагностические тесты. Для того, я сегодня, как ведущий, по сути дела, представитель зала, то есть я врач общей практики, который будет задавать экспертам вопросы, которые будут возникать у вас. Короче, я ваш представитель. Да, в какие-то моменты времени я сам буду надевать стетоскоп и становиться экспертом-кардиологом, но в целом принцип такой. У нас эксперты и такой консилиум. Причем мы постараемся сделать так, у нас такая задача, что это не просто, консилиум, собрались такие и думают, нет, сложный случай, а такое, как в ординаторской происходит, когда доктор забегает в ординатор, я, например, забегаю в ординаторской, сидит невролог, я говорю, слушай, у меня вот тут собака, не пойму, судороги или синкопы, мне кажется синкопы, посмотри видео, а ты как думаешь? Я вот думаю то-то, а что ты бы вообще сделал? То есть такое, немножко домашний подход, мне кажется, это будет лучше. И плюс, не только задача решить кейс, вообще, раз уж ты вышел, эксперт, на сцену, давай из тебя вытащим все, что ты знаешь, что может на эту тему нам быть полезно. И вот это вот все ценное, особо ценное будем формулировать
по принципу, что очень важно унести домой. Я хочу сказать о том, что у нас будет, мы это называем 2 экрана. Основной экран, где будет презентация, и левый экран, по факту их будет... Ой, смотрите, там показывают. Нашу маму и там, и тут передают. Будет на втором экране будут какие-то важные, ценные вещи формулировать. В том числе сохранятся те алгоритмы. Всю эту информацию вы сможете забрать домой. И с основного экрана, и с дополнительного экрана. Технически это будет сделано так. Вы все зарегистрированы на сайте. Вы заходите под своей регистрацией и попадаете, вот эти 2 презентации сможете скачать. И еще одна вещь, в течение месяца там можно будет такая дополнительная опция – задать вопрос эксперту. И все то, что мы забыли обсудить или не посчитали, что это важно для вас, вы можете спросить, и у нас будет специальный человек, который будет отслеживать этот вопрос и связываться с экспертом и говорить: пожалуйста, ответь на тот или иной вопрос. И если получится, мы будем формулировать алгоритмы. Я хочу сказать сразу про то, что это очень сложно создать такой алгоритм универсальный, который всегда в этой клинической ситуации будет работать. Потому что каждый кейс имеет свои нюансы, свои особенности, и врач иногда, зная алгоритм, осознанно его нарушает, потому что считает, вообще я бы поступил вот так правильно. Но в этом клиническом случае я зайду с другой стороны. Вы можете изменять любой алгоритм при одном условии, если вы его знаете. Если вы не знаете алгоритм, то изменять его достаточно опасно. Почему я взял тему кашель? Во-первых, потому что огромное количество пациентов, которые приходят ко мне на прием, именно кашляют. И это одна из частых причин обращения владельцев в принципе в ветеринарную клинику. Статистика говорит о том, я, например, кардиолог, и я всем говорю, главный наш симптом – одышка, а не кашель. А люди-то приходят, потому что собака кашляет. Значит, я считаю, это важно разобраться. Кашель ухудшает качество жизни собак. В первую очередь мы говорим про изнурительный кашель, особенно когда они там кашляют всю ночь. Тогда не только собаки страдают, тогда страдают и их владельцы. И мы знаем, что кашель – это защитный рефлекс, он направлен на то, чтобы освобождать дыхательные пути от инородных тел, от продуктов воспалительных процессов, то есть очищать дыхательные пути. Но если кашель изнурительный, это уже не защитный рефлекс. То есть уже не только защитный рефлекс, при кашле, изнурительном кашле повреждаются сами бронхи, развивается так называемый порочный круг. И еще один важный момент. Кашель, как ни странно, симптом, я говорю сейчас про хронический кашель, трудно поддается терапии. И если мы имеем пациента с хроническим кашлем, мы на первом приеме говорим владельцам о том, что, знаете, у нас не стоит задача избавить вашу собаку от кашля полностью, в отличие от острого кашля. Потому что это в большинстве случаев невозможно. Наша задача – нормализовать качество жизни собаки. Если собака ваша кашляет приступами по 5 минут, нам надо сделать так, чтобы она кашляла кхе-кхе и все. И самое главное, я все это организовал, потому что я хочу сам разобраться, как правильно лечить кашель. Потому что с кардиологическим кашлем я более-менее знаком, как бороться. Но как только сталкиваешься, что этот симптом ассоциирован с другими проблемами, моих знаний недостаточно. Я хочу быть хорошим врачом общей практики, который умеет справляться с кашлем. И несколько таких инструментов, которые мы будем использовать. Один из инструментов – это анализ вообще всей информации. Мы, как врачи, получаем входящую информацию, анализируем ее и рождаем гипотезы. Я думаю, что это парвовирусный энтерит. А я думаю, что может быть, это диагноз коронавирусный энтерит. А может быть, это вообще не вирусный энтерит. То есть у нас есть гипотезы, и мы, анализируя случаи и данные, мы бросаем монетки в пользу
гипотезы или против гипотезы. Соответственно, мы этот инструмент тоже будем использовать 10 центов или 20 центов или 30 центов в пользу гипотезы или против гипотезы. Ну и еще один инструмент, который очень любят использовать наши зарубежные коллеги, мне он кажется полезным для врача, и попробуем его сегодня поприменять. Ну, это так, называется витамин D. По аббревиатуре первых букв. Когда к нам приходит пациент, легче изначально, получив первичную информацию, хотя бы сориентироваться, нам куда надо, налево пойти, направо пойти, прямо пойти, что мы подозреваем. И вот этот инструмент витамин D работает следующим образом. В. Васкулярные, сосудистые заболевания, воспаление, травма, аномалии развития, метаболические, идиопатические, дегенеративные, новообразования дегенеративные. То есть, когда ты смотришь на информацию про пациента, ты говоришь, так, может быть здесь травма? Ну, во-первых, в анамнезе нет, во-вторых, не очень похоже. Может быть здесь воспаление? Да, за воспаление говорит то. А дегенеративные? Да, может быть там. Ну, то есть это такой просто инструмент. Ну, хотя я сказал о том, что мы не будем устраивать лекции, начало все равно у нас получится немножко лекция. Потому что нам надо разобрать, чтобы лучше понимать, как диагностировать и лечить, нам нужно разобрать патогенез кашля и те основные нозологические формы, которые приводят к кашлю. Но это не будет долго. Итак, кашель – это резкий форсированный выдох при закрытой голосовой щели. Ключевая вещь – резкий форсированный выдох, соответственно, перед которым возникает вдох. Это кашель. Это защитный механизм для удаления секрета и разных инородных тел. Кашель возникает потому, что есть раздражение рецепторов кашлевых. И они бывают механочувствительные, и их больше сосредоточено в верхних дыхательных путях. Ну, естественно, потому что если попало инородное тело, то, скорее всего, оно попадет куда? Гортань, трахея, ну, крупный бронх. В маленький бронх, чтобы ему попасть инородному телу, ему надо пройти по этому дереву, это с маленькими бронхами, это не очень легко. Поэтому здесь доминируют механорецепторы. И хеморецепторы – это те, которые чувствительны к продуктам воспаления. Вот эти как раз более доминируют в нижних дыхательных путях, где мелкие бронхи, их задача избавляться от секрета воспалительного. Раздражение на любом уровне рецепторов приводит к перераздражению всей вот этой вот сложной системы. Не, ну так далеко я не буду копать про все вот эти пути взаимодействия, но сам принцип того, что если у пациента выраженный кашель, у него вообще чувствительность здесь, в кашлевом центре, она меняется, и даже слабое раздражение начинает вызывать выраженные симптомы. Ну и еще в физиологии известно, что в альвеолах, в бронхиолах и альвеолах существуют С-рецепторы, которые тоже могут воспринимать это раздражение. Однако экспериментальные работы показывают, что если раздражение только на уровне альвеолы, никакого кашля не будет. Это тоже важно знать, чтобы понимать, где и как мы чего ожидаем. Ну вот они, получаются у нас эти зоны. Соответственно, это гортань, это трахея и это крупные бронхи. Ну и на прямом снимке, хотел сказать, рисунки. Опять же, гортань, трахея, крупные бронхи. И важно понимать, что если у нас воспалительный процесс локализован только в ткани легкого, пневмония, не бронхопневмония, когда секрет воспалительный начинает попадать в бронхи и раздражать рецепторы, а только пневмония, только интерстиции или альвеолярная ткань задействована, то кашля не будет. Зато будет температура, лейкоцитоз, угроза жизни и все на свете. Ну вот, соответственно, у нас есть три основные зоны: гортань, трахея, бронхи. Я подчеркнул, что кашель – это резкий форсированный выдох, которому предшествует
вдох. Но бывает и еще один симптом, который называется экспираторный рефлекс. Внешне очень похож на кашель. Ну вот смотрите, это кашель. Это экспираторный рефлекс. То есть то же самое выдох при закрытой голосовой щели, но которому не предшествует выраженный вдох. Итак, у нас может быть кашель, у нас может быть экспираторный рефлекс без глубокого вдоха. И, соответственно, если у нас доминирует именно кашель, то это, как правило, вовлеченные бронхи. Да? Если же доминирует экспираторный рефлекс, то больше вероятности про ларингит, про трахеит. Мне кажется, пора уже включить левый экран. И еще разочек. Итак, это важно запомнить о том, что если вы видите, что собака кашляет, то это, скорее всего, про гортань трахею. Ну, давайте посмотрим несколько видеопримеров. Очень хотелось бы иметь инструмент, который бы позволял врачу, посмотрев на собаку, мы, кстати, очень легко можем спровоцировать у собаки кашель, которая на приеме, нажав ей на трахею. Трахеальный рефлекс вообще в норме, положительный, но он обычно слабый. Пожамкал, пожамкал, пожамкал. Ну, ладно, хорошо. А если перераздражены рецепторы, мы легко нажали и вызвали приступ кашля. И смотрим на этот кашель, и себе отвечаем на вопрос, а это кашель или экспираторный рефлекс? И, в общем-то, кейс закрыт, я уже понял. Либо здесь проблема, либо здесь проблема. К сожалению, не всегда так. Но все-таки это важная информация. Давайте посмотрим, как ее... У этой собаки есть вдох перед тем, как вызвать, как произойдет кашель. А у этой собаки вообще не кашель. Этот симптом называется гусиный гогот. Ну или владельцы его обычно описывают как хрюканье. Понятно, что это никакие не про бронхи. Это исключительно про перераздражение в верхних дыхательных путях, и чаще всего это бывает связано с коллапсом трахеи. Давай, кашляй. Молодец. Как вы думаете, кашель или экспираторный рефлекс? Ага, значит, все-таки не очень. Ну, они плохо показывают, это правда. Ну, мне кажется, очень, я сейчас про это скажу, очень часто бывает, когда мы видим признаки и того, и другого. Но мое мнение, что здесь все-таки вдох присутствует перед тем, как происходит симптом кашля. А здесь, скорее всего, что это респираторный рефлекс. А вот у этой собаки явно есть и то, и другое. Какие-то звуки есть предварительный вдох, а какие-то нет. Так тоже часто очень бывает, когда мы видим и то, и другое проявление. Это пациент, которого привели на кардиологическое обследование в связи вот с этим симптомом. Да, вот глядя на этот симптом, гусиный гогот, очевидно, что кардиолог этому пациенту не нужен. Ну или, по крайней мере, для решения этой проблемы не нужен. Безусловно, это помогает информации нас сориентироваться, что в первую очередь подозревать. Эту зону или эту зону. Но помните, пожалуйста, о том, что часто у собак, особенно маленьких, пожилых собак, мы сегодня будем много говорить именно об этих объектах, бывает комплекс проблем. Например, у собачки есть эндокардиоз митрального клапана, увеличенное левое предсердие давит на бронх.
У собачки есть колоб в трахее, и есть перераздражение в области трахеи. А еще у этой собачки из-за того, что левое предсердие сдавливает бронх и нарушает отток секрета из бронха, замедляет, у нее может развиться еще и хронический бронхит. И мы можем запутаться в оценке. Поэтому это полезная информация, но это 20 центов. Это никак не $1 в пользу гипотезы про тот или другой. Ну и, конечно, я-то хорошо показываю. Они так хорошо не умеют показывать. Можно попросить... Простите, пожалуйста, собачка, я не разглядел. Не могли бы вы повторить? Но иногда бывает нелегко. Есть еще один инструмент, который может иногда нам помочь. Если у собаки, кроме кашля, есть изменение дыхания, паттерн дыхания позволяет нам тоже ответить на вопрос, где, на каком уровне что-то работает не так. Ну, тоже посмотрим несколько примеров.